дамы и господа, Боремся вместе 2. Приближаемся к важнейшим событиям. А сейчас именно отсюда. 8-й бой. Дамы и господа, приготовьтесь. Сейчас будет бой! Синий угол октагона. Приглашается Андрей Храпанов. Андрей Храпанов. Верхнеднепровск, Днепропетровская область. Спортивный клуб «Апгрейд». 31 год. Опыт. Опытный спортсмен. 84 килограмма, 184 рост. Мастер спорта по фрифайту. Обладатель Кубка Содружества боевых искусств. Победитель международного турнира по фрифайту «Сильный духом» и многократный чемпион Днепропетровской области по фрифайту. Ну, опытный спортсмен. Опытность, да. Это я согласен. Но опять же, как из опыта вам тоже скажу, что в этом возрасте уже, когда спортсмены доходят в таком виде спорта, уже начинают сказываться свои прошедшие травмы. Где-то всегда есть какие-то слабости или ломки. Да и возраст серьезный. Некоторые футбол заканчивают в возрасте играть, я вам скажу. Или там баскетбол, к примеру. А тут можно, наверное, только дань уважения тому человеку отдать, который выходит вот в октагон и старается соперничать с молодыми. Ну, скажу, что в этом возрасте, несмотря на то, что все-таки там 31 год, спортсмены очень хорошо себя показывают именно в профессиональных поединках. Почему? Да просто потому, что в любительском приходится, допустим, проводить там 8-ку, проходить 3 боя в день. А здесь уже как бы позволяют себе пройти один поединок. И как бы уже не так тяжело. Выкладывается в одном поединке, показывает все свое мастерство. Он знает, что вот у него сегодня один бой, он должен его преодолеть, выполнить все, что он знает, все, что он может. Конечно, будем смотреть на опыт, на его опыт личный и на работу его соперника. Соперник, конечно, молодой. Всегда у нас любят говорить, что победит молодость или опыт. Ну, мы сейчас посмотрим, собственно говоря. И представление будет у нас и его соперника тоже. Ну, а на ваших экранах Андрей Храпанов из Верхнеднепровска, спортивный клуб «Апгрейд». Еще раз отмечу, 31 год. Тут сейчас вот у мужчин у нас будет немножко другая разница, я так думаю, потому что молодежь, вот, которая выходит там 25 лет, как сейчас будет оппонент у нас предстоящий, у них другая мотивация немножко в спорте, они хотят себя показать, они уже более, скажем так, новые программы, новые тренинги у них, они тренируются по новым системам, которые сейчас пришли к нам. И я думаю, что мы увидим все-таки достойный сейчас отпор. Я думаю, все-таки, если бы я делал какие-то ставки, то смотрел бы за молодым. Ну, красный угол октагона приглашается боец Анатолий Литвинов. Анатолий Литвинов из Северодонецка, спортивный клуб «Лидер», вес 85,5 килограммов. Приветствую, тепло в зале. Ну да. На своей земле пока. Да, да. Ну и песня «Кукушка». Трогательная в какой-то степени. Ну, видно, его заводит эта песня, потому что каждый боец выбирает себе свою песню для выхода. Такая солидная группа поддержки у него. Поддержка имеет тоже большое значение. Поднимает. Конечно, конечно. Ну что же, музыкальное оформление тоже имеет значение. Каждый спортсмен заводит себя как может, подбадривает себя как может. Это нормально. Ну, почему бы и нет, да? Бодро держится Андрей. Ну, ему тоже нравятся песни, судя по всему. Смотрим, Анатолий тоже в такой хорошей физической форме.
Сейчас одна из немаловажных деталей. Должны не забыть снять крестик, потому что нельзя выходить по правилам с какими-то атрибутами, там, украшениями. Но это уже все-таки, я вам скажу, не вес. 84 килограмма. Ну, мы все утяжеляемся, да, в нашем вечере. Да, здесь все-таки будет и потяжелее. Уже и удары будут более мощные. Тут может вопрос решаться и в ударной технике очень быстро. То мы привыкли уже смотреть на болевые приемы. Сейчас обоим парням будет трудно. Это уже будет тяжелый бой. Мы видим, подготавливают спортсменов, чтобы избежать рассечений. Меньше травм. Вот Анатолий поднялся. Дамы и господа, синий угол октагона. Андрей Храпанов. Страна наша любимая Украина. Город Верходнепровск. Спортивный клуб «Апгрейд». Профессиональный рекорд. 1 бой, 1 поражение. Возраст 31 год. Вес 84 килограмма. Рост 184 сантиметра. Мастер спорта по фри-файту. Обладатель Кубка Содружества боевых искусств. Победитель международного турнира по фри-файту «Сильные духом». Многократный чемпион Днепропетровской области по фри-файту. Тоже хороший послужной список. Да, Красный угол октагона. Тоже большое дело. Анатолий Конечно, Литвинов. молодость. Украина. Но опыт это очень Город серьезный показатель. Северодонецк. Какое-то преимущество может иметь любой спортсмен. Спортивный опытный, клуб Мы «Лидер». все понимаем, насколько это важно. Профессиональный рекорд. 1 бой, 1 победа. Возраст 25 лет. Вес 84 килограмма. Рост 182 сантиметра. Мастер спорта по боевому самбо. Призер Украины по панкратиону. Приглашаю бойцов на середину октагона. Чемпион Украины по панкратиону. Итак, бойцы, вы знаете правила. Внимательно слушаем команды. За сетку не хватаем. Уважаем друг друга. За одежду не хватаем. Крик на болевом означает сдача. Желаю удачи. По углам. Ну и сейчас, я думаю, мы станем с вами зрителями очень интересного поединка. Закрывает клетку сейчас. Константин объявит. Все должно быть серьезно. Зрелищно Константин объявляет начало поединка. Ну и вот активное начало мы видим. Да, Анатолий сразу активно пошел вперед. Андрей немножко такого оборонительного характера. В стоечку встал. Отсекает. Ну, чего можно ожидать от этого поединка, на ваш взгляд, Алексей? Вот сейчас, вот когда мы видим, что вот первые секунды. Я думаю, что все-таки молодежь забирает свое. Сейчас, смотрите, Анатолий взял гильотину в стойке. Это уже удушающий прием. Он может быть закончен даже не переходя в партер. То есть все может закончиться вот Прямо сейчас, именно прямо здесь, возле клетки, может пройти удушающий прием. Прямо сейчас в от этой... рефери многое зависит. Тимченко внимательно мы смотрит, мы видим. Да, видите, он не дает удерживаться. Он прямо здесь может и закончиться поединок удушением. Все. Вы думаете? Я думаю, да, он засыпает уже. Еще тут секунда, все. Он давит. Это ж артерия сонная, как раз находится у него под локтем. Ну как внимательно нужно рефери действовать вот при этом моменте, чтобы ни в коем случае не пропустить, да, вот тот самый момент. Да, а вот удушение прекратил, видите, и начал не удержал ударами. Да, не удержал на руках. Да. Ну вот смотрите, опять пытается
захват болевой, по-моему, идет, да? Да. Ну, сейчас он Посмотрите, будет вот вам и крутить. опыт, да. Да, взял пятку. Но Посмотрите, вы вот смо- вам и вот опыт. пятка, вот пятка сейчас будет. Пытается, То есть это- пытается отчаянно вырваться. Да. Ну, хорошо держит Андрей. Опять переход в маунт. Сейчас, если он ногу переведет, это уже будет полная позиция. Ему надо ногу сейчас свою высвободить, занять позицию сверху. Перейти. Нет, надо начинать разбивать Да. молотком. Ну вот у нас активное начало, видите, такое было, когда все могло закончиться в один момент. Но вот сейчас хорошо, еще одна попытка хорошо. удушения. Да, нет, вырвался. Вырвался, нет. вырвался. Нет, голова осталась. Держит его. Вы заметили, что буквально меняется все вот каждую секунду, все позиции? Да. Настолько стремительно, что... В этом интересен наш вид спорта, вот смешанные боевые искусства, тем, что характер поединка постоянно меняется. Переход из стойки в партер, из партера, постоянно позиции меняются. Есть такая некая логичность, наверное, да, этого всего. Если можно так выразиться. Вот, внимательно смотрим. И Теперь у нас Андрей держит на удушающем приеме Анатолия. Видно в первой атаке. он вышел. И вот в партере сейчас борьба. Держит Даже его, предпочтение, по-моему, так сложно отдать кому-то. Равная борьба. держит он его из-под ручки. Уже это, конечно, усложняет. Но это тоже тот же прием гильотина, который проводил ему Анатолий. И вот сейчас как бы это такой реванш был. Поднялись спортсмены, Поднялись. аплодисменты в зале, да. Молодцы. Теперь можно обменяться ударами. Нет, в партер опять переходит, посмотрите. Ну скажу, и выносливые, молодцы. Да, это верно. Вот видите, несмотря на возраст, Пытался всё-таки. пройти в ногу, но видите как, завис на ней. Нет, довел Ну вот прием. на этой борьбе очень много сил отдали. Посмотрите, да, сейчас вот Конечно, из этого потом теряется скорость самого поединка. совершенно верно. А так, все видите, уже мы видим, что не очень чёткий Много этот сил удар. отдали, да. Коленом вот удар мы видели в корпус. Ну, с этой стороны как бы... Ну, мне кажется, постепенно в такую позиционную борьбу переходит поединок, может быть, даже. Потому что силы-то уже хорошо израсходовали, уже нет свежести. Да, теперь они уже будут нащупывать где-то ошибки. Да. Вот И, опять и пытаться какие-то приемы. Голову отдал опять. Мы видим, Андрей отдал голову в захват. Нет, вышел. Теперь вяжет руки, все. Теперь это позиция отдыха. Он, если подхватит вторую сейчас руку, и будут ждать, пока рефери подымет. За то, что нет активных действий. И тем временем оба отдохнут. Такая немножко пассивная манера сейчас пошла. Ну, видно, устали оба уже сразу. Подходит к концу уже у нас первый раунд. Потому что постоянно все-таки удерживать соперника, который весит уже за 80 килограмм, тяжело. Устали, ребята, нужно отдохнуть, конечно же. Удары неточные. Сейчас все до первой ошибки, мне кажется, да? Да, захват, видите, он сделал за голову, но в то же время руку завел за спиной. Поэтому тяжело будет ему довести этот прием тоже. Не сможет сделать подхват. Вот опять, видите, отдал позицию, устал. Пустил соперника на себя. Пытается его просто удерживать. Удары недостаточной силы, чтобы нанести. Вот, Ну что же, перерыв. да, расчет был, Первый видите, раунд. расчет был на начало раунда, именно на рывок. И причем обоих спортсменов, мне кажется, на да. быструю победу. Пытались контратаку сделать, но оба отдали силы в первой атаке. Вот да, такой был расчет на такую взрывную тактику в начале, в надежде сразу. Думаю, что тактика во втором раунде не поменяется. Будут они во Такая втором ребятская раунде. тактическая борьба будет, Я да? думаю, им после отдыха придется обоим рассчитывать на быструю победу и опять делать рывки. Ну, видели реакцию сейчас, да? Что такое? Это болевые ощущения у Анатолия Литвинова. От перенагрузки бывают такие состояния, когда тошнотные моменты бывают, головокружение или еще что-то. Восстановится, я думаю. Спортсмен все-таки с опытом тоже и довольно-таки много выступал. Спортсмены и секунданты знают, как восстановить своего спортсмена. Я думаю, ни в коем случае он не откажется от дальнейшего проведения поединка.
Ну, максимально отдыхают спортсмены, как могут, и мы это видим, да, вот максимально пытаются те крупицы энергии сохранить и восстановить их. Я думаю, просто сейчас будет стараться либо оттянуть еще время для отдыха, которого ему не хватило, либо сразу брать реванш быстрой атакой. Посмотрим. Тут два варианта. Ну, видим, что он плохо ему было во время восстановления. У меня такое ощущение, что более возрастной наш спортсмен больше выглядит свежее вот после этого раунда, я имею в виду Храпанова, чем Литвинов. Ну, посмотрим, это все может быть обманчиво. Мы понимаем прекрасно, но видим, что отдали силы бойцы в первом раунде максимально. Вот, максимально. Да, как я вам и говорил, видите, Анатолий немножко А вот прошел удар, посмотрите, да? ударил по затылку только что. Но прошел. Пошел, да. Он упал умышленно, на ваш взгляд, или нет? Я думаю, нет. Я думаю, он Потерял равновесие? потерял равновесие, да. И вот почувствовал, да. Сейчас он был без силы, или может, не может же он, чтобы так симулировал. Не, ну конечно, мы понимаем прекрасно. Я думаю, сейчас все-таки... Хороший удар прошел, это очки в зачет. Эта вспышка сейчас пройдет у него. Я думаю, если Андрей продержится немножко, ему надо сейчас потянуть. Конечно, удары получает, что же скажется, конечно, на него. Ну, правильно делает, прижимается, но ему надо сейчас его скидывать сюда. Но пропускает удар, он ничего не может сделать, видите? Ничего не сделать. Если так будет продолжаться, придется бой останавливать. Когда идут удары и оппонент не защищается. Ну что, выйти из этой ситуации? Вышел все-таки из этой ситуации, да. Смотрите, да. С трудом, но вышел. И причем Анатолий сам ему дает эту возможность. Он останавливается. Почему-то Скорее всего, он тоже подустал. остановился и смотрит на его действия. Кровь может быть, остановите, кровь идет. Что в таких случаях рефери должен делать? Ну, я думаю, сейчас будет остановка все-таки в поединке. Все-таки Константин опытный, он увидит сейчас. Ну, конечно, только ударов пропустил. Конечно, кровь есть, мы видим это прекрасно. Кровь шла из носа, нос разбит. Но все равно вяжет его, вяжет, держится. Конечно, мы видим, Константин останавливает. Что сейчас, вытереть кровь Я нужно? думаю, будет? это тайм-аут, и сейчас будут приводить соперника в порядок. Уберут кровь, возможно, с пола тоже уберут, если будут. Может быть, на полу оставят. Ну что же, ну тяжело в такой ситуации, мы видим, но все-таки, видите. Если бы это был любительский бой, уже был бы остановлен. Но это профессионалы, напомним, и Поэтому игру можно продолжать. Да, профессионалов это не останавливает. Вот так, попытка, да. Опасной травмой, да. Проход ноги хотел сделать, но был подхвачен. Ну тоже видит, что соперник устал, я имею в виду Храпанова. Он видит, что Литвинов тоже устал. Да. Тяжелая весовая категория, все-таки 84 килограмма. Тут трудно долго возиться, и тем более все-таки они, можно сказать, все равно дебютанты в профессиональном спорте. Профессиональный спорт требует более жесткой физической подготовки и выносливости. Я думаю, они к этому придут, но им нужно еще... Ну, опыт нужен определенно, Да. безусловно. Опыт профессиональных Определенное количество боев поединков, нужен, да. чтобы понять, что нужно быть более выносливым и более сильным физически для того, чтобы вот так не возиться, а работать более активно. Отжимает голову, опять разбивает молотками. Ну, думаю, что в этот раз уже Константин все-таки сейчас будет останавливать. Потому что Стоп! нет сопротивления. Нет сопротивления. Победа мы видим, после какая радость, да. Радуется публика, пришедшая поддержать Литвинова, который побеждает на поединке. Все-таки, ну, проявил он таки вот настойчивость, характер. Было тяжело, мы видели, как он устал. И он был, может быть, в какой-то степени даже на пределе. Но вот посмотрите, все-таки проявил себя. И Поэтому я вам и говорю, что сейчас у молодежи мотивация немножко отличается. Дамы и господа, Им это во нужно. втором раунде, на 3-й минуте, 17 секунды, техническим нокаутом победил Анатолий Литвинов! итак, Анатолий Литвинов побеждает Андрея Храпанова. Северодонецк побеждает Северодонецк! Петровск, скажем так. Тяжело, много сил отдал.
Хоть на слова скажет, останется сила у Подожди, него не на слова. спеши. Давайте Понимаю, устал очень. Толя, несколько слов, прошу тебя. Зрители тебя хотят услышать. Бой был серьезный, достойный. Константиновка, мои друзья с Северодонецка, мой тренер, все, кто приехал меня поддержать, огромное спасибо вам. Фу. С помощью Божией я победил. И также вашей поддержки. Спасибо. Устал. Устал. Ну, Спасибо, Толя! сказал все-таки на Наш моральном волевых. победитель! Я бы так сказал. да. Анатолий! Вымолвил. Ну что же, поздравляем. Поздравляем северодатчанина Анатолия Литвинова. Спортивный клуб-лидер. Еще раз смотрим вот самые интересные моменты. Да, смотрим повторение. Все-таки вот этот удушающий прием, но из которого Анатолий вырвался спокойно, правильно провернулся. Слабый был замок через руку у Андрея. Потом, подождите, еще будете. Крапова. Дамы и господа, сейчас будет бой. Синий угол октагона. Приглашается боец Александр Пушкарь. Следующий поединок, уважаемые друзья, турнира «Боремся вместе 2» в Константиновке по смешанным единоборствам. В синем углу ринга Александр Пушкарь. Он выходит сейчас из